Что доставляем массу неудобств своим близким и вообще вот стесняемся, боимся уснуть в общественном месте. Это на самом деле серьезная патология, которая обусловлена рядом очень серьезных факторов. И это действительно состояние, от которого необходимо избавляться. Чем раньше, тем лучше. Я думаю, что в процессе сегодняшнего мероприятия вы поймете почему, и почему я на прошлом утреннике не ответила в течение там минуты-две на этот вопрос, потому что моя задача, чтобы у вас возникла целая картина, чтобы было понятно, что такое вообще храп и откуда это явление проистекает, что с ним делать, чтобы действительно кардинально вы могли решить этот вопрос. Итак, как это не удивительно и не парадоксально, но начало развития этой патологии берет в детстве. Да, именно так. Мы сейчас обозначим структуру действия, что мы будем обсуждать, из чего это все состоит, и пойдем дальше уже по пунктам. Итак, начало развития патологии в детстве. Потому что последовало нарушение структуры и системы питания. Дальше, как следствие, была нарушена система дыхания. Нарушена система движения, и здесь еще играет огромную роль лимфатическая система, об этом мы скажем. И, соответственно, нарушение метаболизма и гиподинамия, то есть малоподвижный образ жизни. То есть вот такие вот составляющие такого явления, как храп. И давайте мы рассмотрим, из чего все это начинается и что с этим можно практически сделать. Очень часто, как я уже сказала, начало развития этой патологии в детстве. Очень часто о нас мамы, бабушки заботятся таким образом, что им постоянно кажется, что мы не доедаем, мы голодаем, мы как-то плохо кушаем. И в связи с этим они постоянно стараются нас накормить. Так вот, кто страдает от храпа, можете быть уверены, что первый кирпичик этой патологии был заложен у вас в детстве либо мамой, либо бабушкой, либо теми людьми, которые находились непосредственно вот в детстве большую часть времени с вами и принимали самое активное участие в вашей системе питания. То есть они не доверяли тому, что вы человек разумный, хоть и ребенок, что вы знаете свое чувство меры, что если вы говорите, что я не хочу есть, и я уже сыт, вам почему-то не верили. И, соответственно, при постоянном переполненном желудке и кишечнике блокируется диафрагма, потому что потом она атрофируется, и аномальное дыхание становится нормой. То есть можете себе отметить, что ключевую роль в возникновении храпа является патология, то есть видоизменение, патологические видоизменения вашей диафрагмы. То есть от этого все будет отплясывать. То есть из-за того, что была нарушена структура и система питания, для начала блокировалась ваша диафрагма, соответственно, потом
она приобрела совершенно неестественно, не так, как это создала природа, обусловлено нашей физиологией, состояние и форму. Потому что, начиная с рождения, вот самостоятельной жизни, ребенок дышит правильно. Он дышит животом. И посредством этих патологических изменений в режиме питания ребенок как бы забывает правильно дышать и уже неправильное аномальное дыхание воспринимается как норма. Потому что когда при дыхании задействована только верхняя часть легких, это максимум 20% всего объема, в образовавшихся пустотах может начать развиваться опасная патогенная микрофлора, что в свою очередь гарантированно приведет к дисгармонии общего микробиома. То есть нарушается баланс, который создает, по сути, фундамент здоровья в нашем организме. Многие, к сожалению, не знают и не понимают, что легкие отвечают еще и за обменные процессы. То есть при дестабилизации работы дыхательной системы начинает развиваться целый ряд различных патологий. Еще один важнейший фактор. Диафрагма, она не только участвует в дыхании, она еще массирует органы грудной и брюшной полости. Потому что если вот рассмотреть строение диафрагмы нормальное, к ней сверху, можно сказать так, прикреплена сердечная сумка, то есть перикард. И снизу диафрагма массирует печень, почки с надпочечниками, поджелудочную железу и селезенку. Поэтому необходимо понять, что диафрагма выполняет просто важнейшую для нас работу. Соответственно, если у человека присутствует дегенерация альвеол легких из-за неправильного дыхания, а большинство людей, к сожалению, мы дышим неправильно, мы разучились дышать животом, и то, что вот сейчас происходит, но мы считаем дыханием, на самом деле это не так, то в большинстве случаев у этого человека будет пониженная функция надпочечников. А надпочечники являются очень важным регулятором. При их дисфункции у вас будет очень низкий иммунитет. Кроме этого, снижение половой активности, слабость, вегетососудистая дистония. И еще при этом очень сильно пострадает ваша кожа, потому что состояние кожи и волос также очень сильно зависит от состояния ваших легких. При нарушении газообмена в легких часть этих функций будет выполнять кожа, то есть заместительная функция. Поэтому кожа очень часто берет на себя функции печени, когда печень не дорабатывает, печень перегружена. Тут еще легкие, да, не дорабатывают, легкие перегружены. И опять все это перекладывается на кожу, поэтому кожа очень быстро стареет, покрывается сыпью, нарушается ее структуральная целостность. Из этого следует, что тренировка дыхания абсолютно необходима. И вот особенно людям с различными заболеваниями кожи, особенно с хроническими рецидивирующими дерматозами, это экземы, псориаз, нейродермит и так далее, обязательно следует обратить внимание на этот фактор. То есть пока вы его не устраните, пока не освободите кожу от этой, можно так сказать, кабалы, ничего
с места не сдвинется. Также необходимо понимать, что будет обязательно запись на официальном канале на YouTube Витара про лимфатическую систему. 10 отделов лимфатической системы. Важнейшая тема, посмотрите ее, пожалуйста, потому что то, что я скажу сейчас про храп, имеет непосредственное к этому отношение. Так вот, лимфатическая система имеет 10 отделов, и когда затромбирован хотя бы один из этих отделов, начинают развиваться очень серьезные патологии. Так вот, какие же отделы в процессе устранения храпа играют просто архиважную роль? Первый отдел лимфатической системы – это костно-суставная система, это вот наши суставы. Второй отдел – это мочевыделительная система. Очень важно, чтобы все токсины выходили. Шестой отдел – это желудок и поджелудочная. Вспоминаем про нарушение, да, структуры питания и про то, с чего все, собственно, началось. И восьмой отдел лимфатической системы – это бронхи, легкие и потовые железы. Поэтому еще раз повторю вот эту структуру, из чего проистекает, что делать попутно. Итак, начало в нарушении структуры и системы питания, соответственно, у нас уже эта тема была, и продолжение еще будет, потому что об этом нужно говорить долго, системно, но, во всяком случае, даже на фоне той информации, которая уже была, ее достаточно, чтобы начать действовать. Только действие определяет результат. Итак, нам необходимо наладить структуру и систему питания, потому что все люди, которые страдают от такого явления, как храп, нарушена структура и система питания, 100%. Вопрос нужно решать. Дальше. Обязательно устранить нарушение системы дыхания, то есть научиться правильно дышать. Есть масса методик, как вернуть в свою жизнь здоровое, правильное физиологическое дыхание. Пожалуйста, выбирайте ту, которая вам подходит, более комфортно, более понятно, и возвращаемся к истокам, так как нас создала природа. Начинаем дышать правильно, животом, то есть полностью заполняем легкие, а не максимум на 20%. Дальше я говорила про гиподинамию, то есть малоподвижный образ жизни. Когда у нас активный образ жизни, мы много ходим пешком, мы разгоняем свой метаболизм, раз, и, соответственно, мы прокачиваем лимфу. Это то, о чем я говорила. Тоже найдите, пожалуйста, эту информацию, эти выпуски, потому что вы никогда не избавитесь от храпа, пока не прокачаете, не прочистите лимфатическую систему. Особенно на наличие храпа в жизни человека влияет, еще раз повторю, чтобы было понятно, если у вас затромбирован первый, второй, шестой и восьмой отделы лимфатической системы, вот если эти отделы особенно вот будут у вас затромбированы, гарантированно будет храп, и пока вы не прочистите, не прокачаете лимфу, толку не будет. В этой связи вспоминаем про наши замечательные чаи, чай осина, бальзам осина. Дальше. Есть в компании Витара два замечательных продукта, которые целенаправленно помогут вам в решении этого вопроса. Есть травяной настой прана,
Рекомендую вам с ним познакомиться, потому что это не просто вот травяной настой, а это действительно единственный в своем роде высококонцентрированный комплекс, который создан для восстановления и оптимизации работы бронхолегочной системы и лор-тракта. Он обладает ярко выраженным противовоспалительным и болеутоляющим действием, защищает мембраны клеток от проникновения аллергенов, устраняет различные назальные дисфункции и патологии лор-тракта, что при храпе, как вы понимаете, очень актуально. Также является мощным противовирусным средством, нейтрализует опасную патогенную микрофлору, защищает целостность микробиома, очень важная составляющая этого продукта, уменьшает кашель и першение в горле, помогает освободить дыхательные пути от слизи. Все вот это имеет непосредственное отношение к храпу. Сохраняет полноценную функцию слизистых оболочек дыхательных путей, способствует нормализации работы дыхательной системы. И, помимо всего прочего, оказывает еще такой дезодорирующий эффект нашей бронхолегочной системе. Вот такой вот замечательный продукт. Также в линейке микробиом есть именно узкопрофильный целенаправленный продукт микробиом легкие. Вот познакомьтесь, пожалуйста, я уже говорила, что линейка настолько удачная, формулы настолько идеально, грамотно составлены, то есть каждый продукт микробиом, он имеет широчайший спектр действия и поможет вам достаточно легко, комфортно в решении ряда вопросов. Вот сегодня мы говорим про храп, про патологию диафрагмы и все, что с этим связано. Так вот, это действительно комплекс, который обладает противовоспалительным, также да, смягчающим, обволакивающим, антибактериальным, спазмолитическим и также вот противоаллергическим действием. Улучшает дыхание, способствует разжижению мокроты и ее комфортному выходу. Уменьшает воспаление слизистых оболочек органов дыхания. Предохраняет слизистые оболочки трахеи и бронхов от различных раздражающих факторов. Но на этом действие микробиом легкие не заканчивается. Я уже упомянула, что вот когда затромбирован 6-й отдел лимфатической системы, это желудок и поджелудочная, микробиом легкие необходимо принимать для защиты желудочно-кишечного тракта и всех органов и вообще системы организма человека от неблагоприятных факторов среды, а также от некачественного, неполноценного или несбалансированного питания. Для полноценного обеспечения организма необходимыми микро-макроэлементами и вообще всеми жизненно важными нутриентами, которые делают нашу жизнь более комфортной, более счастливой, потому что когда в организме присутствует полный набор энзимов, мы наше здоровье не замечаем, просто по причине того, что оно есть. Мы начинаем на что-либо реагировать, когда сталкиваемся с таким состоянием, когда нас что-то беспокоит. Когда нас ничего не беспокоит, мы про здоровье даже не вспоминаем. Так вот, обратите, пожалуйста, внимание на эти два продукта, микробиом легкий и травяной настой прана. Все гениальное просто. Не нужно думать о том, почему эти продукты так феноменально работают.
в данном случае вариант такой. Либо вы верите на 100% и получаете такой же абсолютный стопроцентный результат, либо вы не верите, потому что, как я уже говорила много раз, вера – это то, что не требует доказательств. И есть вещи, которые, в принципе, по ряду объективных причин мы понять не можем. И с точки зрения науки и еще каких-либо понятий мы не можем вот так вот разложить, объяснить, структурировать, просто не можем. Но это не значит, что это не существует, это не работает. Это существует и это работает. Просто эти продукты созданы талантливыми, грамотными специалистами, они знали, что они делают и для чего. То есть каждый из этих продуктов имеет действительно мультифункционал, и каждый из этих продуктов окажет вам гораздо более масштабное действие и удивит вас больше, чем вы от этого продукта ожидаете. Вот это самое главное, что нужно знать, понимать. И самое главное, что необходимо каждому из нас, это полностью доверять качеству и творческой мысли создателей этих замечательных продуктов, потому что каждый из них, он оригинален, он единственный в своем роде, и при его создании, естественно, закладывался, определенный функционал, но природа, она всегда масштабнее, чем мысль наших специалистов, и, соответственно, природа любит удивлять, что у нее всегда и безоговорочно получается. Поэтому я вам желаю, это у нас была информационная часть, просто начать действовать. Пройдет определенно вот такая вот простая схема, система, о которой я сказала. Пройдет определенное время, и вы можете даже проверять. Сейчас практически у всех есть смартфоны, устанавливайте диктофон, включайте вот перед сном, и пойдет запись. Через время вот вы утром проснетесь, или можете там будильник себе завести через какое-то время, он вас разбудит, вы прослушаете эту запись и с удивлением заметите, что храп исчез, что вы спокойно спите, комфортно, у вас здоровый, крепкий, полноценный сон, вы не беспокойтесь своих близких, вам уже не страшно и не стыдно где-то уснуть в общественном месте, пугая всех своим там храпом и так далее. Это очень важные факторы для нашей собственной самооценки, для нашего комфорта. И в завершении информационной части я хочу вам сказать, что только действие определяет результат. Когда мы действуем, мы результат видим. Когда мы думаем, рассуждаем, до результата мы практически не доходим никогда. Поэтому все только в наших руках. И в преддверии такого праздника, как Мир, труд, май, самый важный труд – это наш труд над самим собой. Это самая наша важная победа, это то, что всегда очень сложно, трудно начать. Это начать действовать, начать работу над собой. Вот я желаю каждому из нас, чтобы мы эту работу провели, устранили то, что нас не устраивает, что снижает качество нашей жизни, чтобы с каждым днем мы становились все более увереннее, все более счастливые, и чтобы здоровье у нас было всегда. Абсолютно, и мы его не замечали. А сейчас я с удовольствием отвечу на ваши вопросы. И я буду вам очень благодарна, если вы будете готовить вопросы заранее, как минимум здесь, как максимум на официальных информационных ресурсах Ветера, чтобы вот в преддверии этого мероприятия уже какой-то набор вопросов был, и мы с удовольствием будем на них отвечать.
Отличный вопрос. Он тоже такой, вот знаете, фундаментальный. Проблема решается теми же способами, о которых вы сегодня говорили. Здесь ответ утвердительный «да». И еще, проблемы сонливости в течение дня связаны с теми же нарушениями, что и храп. Вот смотрите, если по поводу первого вопроса утвердительное «да», в отношении второго вопроса сонливость в течение дня – это симптоматика синдрома хронической усталости. Это серьезное заболевание, которое, по сути, превращает в руины весь наш организм, потому что синдром хронической усталости, он бьет по всем органам и системам. Это очень серьезно. И когда мы говорим про это явление, во-первых, это свидетельство того, что, во-первых, организму катастрофически не хватает жизненно важных нутриентов. Это наши биофлавоноидные комплексы, это микро-макроэлементы, минералы, то есть весь строительный материал. То есть это свидетельствует о том, что в организме человека катастрофически мало органического функционального питания. Это вот в первую очередь. Дальше мы уже говорили на эту тему, что есть ветера из такого вот быстродействующего масштабного питания, органического функционального ветера. И вот чтобы не было сонливости, вот я рекомендую, у нас есть такой великолепный продукт, как серебро амаранта. Это утро. Это вот вы выпиваете серебро амаранта утром, и у вас должна бодрость сохраниться, собственно, как минимум большую часть дня, потому что золото амаранта – это вечер, чтобы вы спокойно, комфортно уснули без бессонницы. Вот, поэтому все, что касается вот усталости, сонливости, это отсутствие, вот организм не получает в качестве питания нужного количества органики. Соответственно, начинают давать сбой. Это вот отсутствует системная энзимотерапия, то есть энзимы, они же ферменты. А наш организм, он живет за счет того, что самостоятельно синтезирует гормоны и ферменты, и благодаря этому мы с вами живем, потому что все, что поступает извне, организм не воспринимает. Соответственно, если начинаются сбои, то какие-то гормоны и какие-то ферменты он не синтезировал, потому что просто не хватило строительного материала. А это уже наша задача с помощью питания организм этим обеспечить. Сергей задает вопрос, будут ли продукты от заикания. Понимаете, по поводу заикания, это серьезный вопрос, серьезный почему? Потому что каждый конкретный случай, он индивидуален. Это может быть либо стопроцентная психосоматика, очень часто с этим сталкиваются специалисты. Это может быть вот чистой воды психосоматика, убираешь ее, и явление исчезает. Это могут быть действительно очень серьезные проблемы по неврологии. Это могут быть патологии головного мозга, то есть тут ряд, просто целый спектр причин, почему может возникнуть заикание. То есть это могут быть еще анатомические особенности данного человека. То есть здесь нужно выяснить первопричину. Вот, и идти уже целенаправленно устранять корень, то есть первоисток, с чего, собственно, все началось, устраните первопричину, потому что такого вот как бы препарата, который бы подошел для всех с точки
зрения, вот если мы говорим про органическое функциональное питание, этого быть не может. Есть продукты, которые помогут, если причина совпадает с тем механизмом действия, который обеспечивает определенные продукты. Поэтому я бы рекомендовала при этом явлении все-таки докопаться до первопричины, в чем первоисточник, и тогда уже конкретно на это воздействовать. Так, есть еще вопросы? Вот еще раз хочу вас попросить, кто планирует участие в утренниках Витара, лично будет приглашать своих знакомых, незнакомых гостей, пожалуйста, можете заранее на информационные наши ресурсы сбрасывайте вопросы, и так будет просто быстрее отвечать. Ну так оперативненько. Так, Оксана, можно принимать меандр 8 месяцев без перерыва? Понимаете, меандр, он такой очень мощный, скажем так, автономный, самодостаточный продукт. Согласно той категории продуктов, или даже сказал бы препаратов, к которым он относится, базовый курс приема – это 90 дней, то есть 3 календарных месяца. Это базовый прием, после которого происходит объективная оценка его результативности в данном конкретном организме. Если объективная оценка получается каким образом? То есть вы 3 месяца подряд, вот 90 дней это базовый курс для таких продуктов, это классика. Вы принимаете, проходит 2 недели после того, как вы 3 месяца принимали меандр. Недели через 2, не раньше, вам необходимо сделать диагностику, какие-то тесты, возможно, лабораторные, то есть по тем вопросам, которые были для вас актуальны. Сравнить результат. Если, ну, там, в зависимости от тестов, то есть в целом получится где-то месяц перерыв. И за это время вы разберетесь, вам достаточно достигнутых результатов, то есть вы получили то, что вам было необходимо, или нет. А если нет, у вас получился месяц на диагностику, на оценку состояния, на оценку достигнутых результатов. Соответственно, если вам хочется дополнить, усилить, добиться чего-то большего, вы без проблем можете пройти еще один курс. И по этой же схеме. Не раньше, чем через 2 недели, потому что ну, такова специфика графика тестирования после подобных продуктов. Прошло 2 недели, опять оценили результаты. Если вам достаточно, спасибо огромное разработчику, что создал такую феноменальную вещь. А если чего-то вам еще не хватает, хочется еще что-то улучшить, опять у вас получается месяц перерыв, опять сделали курс. Вот по такой схеме все будет в порядке. Так, если придерживаться вашим рекомендациям по приему продуктов Витара при проблеме храпа, как быстро будет виден результат? Как я уже сказала, прелесть этих продуктов в том, что они действуют не системно, а сугубо индивидуально. В этом их особая прелесть. Поэтому в отношении храпа результат будет быстро заметен у того человека, который способен очень быстро себя мобилизовать и привести в порядок все те
пункты, о которых было сказано сегодня в информационной части этого выпуска. Прежде всего, начинаем с питания. Не есть ночью, не есть поздно вечером тяжелую пищу – это обязательные условия. То есть чем быстрее вы нормализуете свое питание, тем быстрее вы увидите результат в отношении храпа. Это очень важно понимать этот момент. Дальше. Я сейчас закончу ответ на этот вопрос, но перед этим я хочу задать вопрос присутствующим. Напишите, пожалуйста, в чате. Для вас актуальна вообще тема коррекции веса? И чтобы мы озвучили... Вот я бы хотела вам озвучить, как правильно высчитать коридор вашего идеального веса. При храпе это важнейший фактор, чтобы вы понимали, что меньше вот этих цифр вам весить нельзя, потому что обязательно будут патологии и проблемы, и выше каких цифр вам подниматься тоже нельзя. То есть, чтобы вы понимали, как контролировать свой вес, как высчитать правильный коридор веса и вот по нему, говорится, дефилировать, чтобы вы не весили меньше, чем вам положено от природы, и не больше, чем вам положено от природы, потому что к храпу это имеет наиважнейшее просто отношение. Вот. Поэтому при решении вот этих вопросов, вот, очищение и прокачка лимфы, нормализация системы питания и системы движения и дыхания, вот только вы это сделаете, вы сразу же, я говорю, лучшая проверка – это вот включение диктофона. Включили и проверили, тут уже вам никто не скажет, что храпите вы, не храпите, вы сами все на записи прекрасно услышите. И это ваши доказательства. Причем, вот смотрите, как работать с людьми. Людям нужны факты. Вот искренние, честные факты. Согласны со мной? Соответственно, вы до начала всего этого мероприятия, вот вас беспокоит храп. Вот представьте, эта проблема беспокоит более 70% вообще людей. Вдумайтесь в эту цифру. Это вот мы все абсолютно разучились правильно дышать, и вот ряд тех моментов, о которых сегодня было сказано. И вот вы записываете на диктофон, вот так я сплю ночью, и там все ваши фуги и так далее. Ну вот, ваш замечательный храп – это ваш документ. С чего все начиналось? Вы начинаете выполнять то, о чем мы сегодня говорили, получаете результат, а вы это поймете, опять-таки, сделав контрольную запись, вы просыпаетесь, слушаете запись, сделанную на диктофон, и вы понимаете, что вы спокойно, тихо спите. Вашей радости нет предела. Но у вас доказательства. Во-первых, там время, там дата, время записи. Человек видит, что ночь. Ну, по фону слышно, что человек спит, он будет слышать. Вот на записи просто слышно дыхание, но не храп. Вы вообще представляете, сколько у вас вообще появится новых друзей, новых единомышленников, которые просто присоединятся вот к нашему движению только благодаря этой теме.
Так, сейчас я начну отвечать на другие вопросы. Я думаю, что с этим все понятно. Так, какое оптимальное количество приема меандра за один раз и сколько раз в день? И можно ли принимать вместе и меандр мозг? Я уже говорила несколько раз по поводу меандра. Послушайте, пожалуйста, выступление разработчика, то есть это специалист, который создавал меандр. Соответственно, это Иван Георгиевич знает про свой продукт так, как о нем больше не знает никто. Вот, пожалуйста, опять-таки на официальном YouTube-канале Витара найдите, пожалуйста, выпуск, где Иван Георгиевич отвечает про меандр, и он там делает акцент на очень важные вопросы. Возраст, вес, отсутствие или наличие проблем с давлением, то есть гипертоник, не гипертоник. Вот я вам рекомендую, пожалуйста, прослушайте этот выпуск. Разработчик все говорит максимально понятно, доходчиво, и это, что называется, информация из первых рук. Потому что лучше, чем Иван Георгиевич, меандр не знает и не может знать никто. Поэтому вот. Маргарита вам дает в режиме реального времени молниеносно навигацию нужную. Запишите, пожалуйста, чтобы вы долго не искали, как называется это замечательное видео. Там все вот подробно, что называется, по полочкам разложено. Иван Георгиевич объясняет, почему так, а не иначе, почему такой подход. Поэтому, вот знаете, в отношении таких фундаментальных глобальных продуктов, как меандр, лучше слушать того человека, который это создавал. Вот самый оптимальный вариант. Поэтому, пожалуйста, вот запишите себе название этого выпуска, и сейчас после нашего утренника, для кого это актуально, пожалуйста, зайдите на официальный канал Витара и послушайте информацию, и у вас все разложится по полочкам. Так, есть еще вопросы? Если есть, я отвечу, и будем завершать сегодня наш праздничный такой утренник. И мы сейчас уже переходим в такой формат кратких мероприятий, чтобы это было быстро, информативно, лаконично, чтобы мы получили необходимую информацию и настроились на плодотворный рабочий день, потому что у каждого из нас есть замечательная миссия. Мы должны быть ретрансляторами, мы должны делиться информацией, просто рассказывая о том, что есть. Итак, если вопросов на сегодня нет, мы говорим вам до свидания, до новых встреч, до следующего утренника. Следите, пожалуйста, за расписанием. Время у нас остается то же самое. Понедельник, среда, пятница, 12 часов МСК. И тема каждого выпуска, вот смотрите на наших информационных ресурсах будет указано. Присутствуйте всегда, присутствуйте везде. Но есть люди, которым нравится вот избирательно, они ищут именно ту тематику, которая для них актуальна в данное время, в полном объеме. Поэтому, пожалуйста, у нас очень оперативно все происходит. До свидания, до новых встреч.